Що ж, від новин світового боксу до боксу українського, і у нас є гість у студії. Це радник президента Федерації боксу України з міжнародних питань. Ну і що вже тут приховувати, генеральний директор команди Українські Атамани Дмитро Гайструк. Вітаю тебе! Добрий день, Дякую за приглашення. У нас перше запитання про європейські ігри. Бо наш канал планує транслювати європейські ігри, і там буде боксерський турнір. Вони будуть проходити... вперше в Баку. І я хотів би дізнатися, яка у нас буде там команда і чого нам чекати від цього турніру. Uh, команда готовится, команда готовится к европейским играм. Рассматривается этот турнир очень серьезно, так как там будут разыгрываться лицензии на чемпионат мира в Дохе, который пройдет в октябре уже этого года, где в свою очередь будут разыгрываться олимпийские лицензии на Олимпиаду в Рио-де-Жанейро. Поэтому будет собираться максимально боеспособная команда, которая, у которой будет стоять задача войти в тройку. И именно вот вход в тройку сильнейших на этом турнире в каждом весе дает возможность поехать в Доху и побороться за олимпийские лицензии. Подготовка проходит уже сейчас, естественно. Совсем скоро начнется Кубок Украины, где будут сильнейшие восьмерки в каждом весе, показывать на что они способны. Показывать свой уровень и доказывать главному тренеру Дмитрию Дмитриевичу Сосновскому и всей боксерской общественности, что именно они, именно каждый боксер будет стараться показать, что именно он готов представлять страну на первых исторических европейских играх в Баку. Є вже аналогічні змагання в Азії, є панамериканські відомі ігри. Яке ставлення от у наших боксерів хотілося б дізнатися до європейських ігор? ігор? Чи от є відчуття, що це дійсно таке змагання? Ну можливо, друге за за значимістю от після Олімпіади? Не уверен, що боксери восприймають уже прямо за час етат турнір і воші ці ігри як ранне Олімпійським. Думаю, что в первую очередь они рассматривают это как возможность показать себя на высоком уровне и завоевать лицензии на чемпионат мира в Дохе. Это как ступень к завоеванию олимпийских лицензий, олимпийских медалей. Но я думаю, что попав в Баку, и они должны быть к этому готовы, мы постараемся к этому подготовить, они поймут, что это все-таки уровень Олимпиады, там процесс подготовки идет на широку Неймовірні ногу. інвестиції, Ви... Вися... вся держава задіяна і працює фактично на цій європейській ігрі. Совсем історії. недавно я uh, був ще на uh, боях АПБ uh, Лазарева в Баку. Uh, до цього теж кілька разів uh, um, прошлым летом на фінале всімірної серії боксу, де боксували кубинці проти uh, баку fires и вот этот прогресс э, в э, росте инфраструктуры в строительстве арен э, гостиниц э, и не поймите меня неправильно до этого баку тоже был великолеп уже к этому времени был великолепным шикарным городом где центр э, он действительно расстроен как э, мегаполис э, так вот этот прогресс он впечатляет он э, дает возможность понять, что Баку готовит полномасштабную олимпиаду и постарается переплюнуть олимпийские игры, показать, что они готовы э, организовывать все на наивысшем уровне. Это как шаг. Для того щоб впоследстві організувати олімпійські ігри, я знаю для них з розмахом, це там все в порядку, вони і вони ж планували свого часу і подавали заявку на Олімпіаду, щось не вийшло, але от європейські ігри вони вже продемонструють з усіх сил, що це дійсно масштабне таке явище. Ви згадали про АПБ. Я хотів би дізнатися, як у нас там ситуація, все таки олімпійські ліцензії зараз, наскільки я розумію, троє боксерів ще мають шанс отримати, і як самі спортсмени все таки вважають, що це шлях до Олімпіади для них, виступ в АПБ. Чи це такий от, е, крок, вже за півкроку вони стоять до профібоксу і до переходу цього в профібокс? Ну, е, в першу чергу, це індивідуальне соревновання. І я думаю, що у кожного боксера є свої цілі, задачі і восприяття цього проєкту. Ми вошли в проєкт з. пятью боксерами. Сейчас в проекте осталось четверо ребят. Наш супертяжелая свервейка, который тренируется и живет постоянно в Польше, он выбыл из проекта. А, осталось четверо ребят, трое из которых имеют возможность завоевать, действительно имеют возможность завоевать лицензию. За Митрофанов и Головашчук. 69, 75 и 91 килограмм соответственно весовые категории. А, им необходимо для этого выиграть два последующих боя. Они будут проходить в конце мая уже совсем скоро, а, восьмираундовый бой и а, через полтора месяца в а, июле месяце. Второй поединок, який, якщо вони они виходять они на титульний бой, і це дає право э, рассчитывать на то, що вони э, будуть виступати і представлять Україну на Рв в Олімпіаді в Ріо Женера. Давайте глядачам розкажемо, як відбувалося це сортування спортсменів, хто буде виступати в ВПБ, а хто за українських отаманів за команду? Снова поступали предложения от Аиба относительно тех боксеров, которых они хотели бы видеть в проекте АПБ. А приоритетом что было для них? Созрелость боксера, высокий уровень боксера и стиль бокса, который данный боксер показывает на ринге. Они хотели заполучить сильнейших для того, чтобы сформировать действительно профессиональный проект. И я думаю, во многом у них получилось это сделать, потому что конкуренция очень высокая в проекте АПБ. С другой стороны, некоторые моменты надо еще улучшать, такие как телевизионная трансляция, организация мероприятий, планировка графика боев каждого боксера в течение года. И вот именно эти моменты, если они э, сложатся, они... Э превратят проект АПБ действительно в профессиональный проект, и тогда вы уже не будете говорить о том, что это какая-то ступень, где боксеры хотят себя подготовить к переходу в профессионалы. Потому что АПБ станет действительно полноценным профессиональным, профессиональным проектом, профессиональной лигой, профессиональным соревнованием, как хотите. Ну, однозначно, можно сказать, что, ну, если уже говорить про меня особисто, они очень импонует и Лазарев, и Митрофанов, и Головашенко. Дуже потужные хлопцы, на самом деле. И Я за них вболіваю, переживаю, сподіваюся, що все у них буде добре, і на Олімпіаді в Ріо ми когось з них побачимо. Принаймні, мітрофанов хороші шанси, і я думаю, в нього і в Ріо будуть хороші шанси. Але давайте ще згадаємо про українських отаманів. У нас залишилося три зустрічі: дві з яких будуть дуже відповідальними. Ну тобто, якщо там не будувати ілюзії, що в Кубі вдасться перемогти кубинців. Ну, будемо вірити, але будемо реалістами знову ж таки. Чого нам чекати от, від цих зустрічей, і як будуть битися хлопці, і що буде зроблено для того, щоб все-таки пройти далі? Ну в першу чергу я хотів би відмітити, що цей турнір ВСБ, цей сезон ВСБ, він видався найконкурентнішим за всю історію турніру в ці предоставили самых сильных своих боксеров э, командам. Даже если у, у, у национальных федераций нет своих франшиз, они э, старались сделать максимально от себя зависящее для того, чтобы их боксеры участвовали в других командах, в других клубах э, и имели шанс завоевать лицензию на Рио де Жанейро. Э, соответственно, э, все команды подошли э, в топовых кондициях, все серьезно восприняли максимально серьезно этот сезон, и вот мы э, имеем то, что э, каждый бой на Каждый матч, на который выходят атаманы, выдается очень тяжелым для наших ребят. Поверьте, они подготовлены на очень высоком уровне, прошли отличный подготовительный цикл. И имеем четвертое место на данном этапе. К большому сожалению, четвертое место нам не дает возможность выйти в полуфинал. Да, мы отстаем на одно очко от команды России и от команды Мексики, которая занимает э, второе-третье место, соответственно. Но э, э, у нас перед нами матч с Кубой, и наша задача сейчас два домашних мероприятия перед э, украинской публикой, включая матч с Россией, провести на максимально высоком вы, э, уровне и выиграть их. Вот это э, задача, которая, по, которую поставил президент Федерации бокса Украины. Я и думаю, каждый из ребят э, прекрасно сам понимает, что им необходимо это сделать для того, чтобы красиво закончить сезон и все-таки получить возможность выйти в э, четвертьфинал. Я знаю, что с Россией это очень принципово. Який ваш прогноз на це протистояння ясна річ що дуже непросто давати прогнози, але ви приблизно знаєте, хто буде буксувати, якою буде наша команда і яка атмосфера в колективі. Есть у нас однозначно предварительный состав на матч с Россией, который, вы абсолютно правы, является архипринципиальным. В первую очередь, с нашей точки зрения, с спортивного, под спортивным углом мы на это все смотрим и рассматриваем это как принципиальный спортивный поединок. Сегодня на базе З Михаилом Івановичем і другими тренерами ми е, окончательно определимся з е, тими именами, которых, е, которые будуть вже целенаправленно готовиться под соперника і на матч з е, Алжиром, і на матч з е, Росією. Е, е, прогнозов я делать не собираюсь. Е, я прошу прощения. Я, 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 що... я, я, я вас розумію, будемо болювати за наших спортсменів. У нас зовсім мало часу залишилося, тому дуже коротко. Е... Про Дениса Берінчика я хотів запитати: це саме найбільш, найбільш зірковий український боксер серед тих, що не перейшли у профі. Ми його не бачимо ні в АПБ, ані в ВСБ. Чому? Uh, Було предполагання от АІБа для того, щоб приліч його в АПБ. На... В том этапе Денис э, изъявил желание э, присоединиться к команде Атаманы, посчитал, что формат ВСБ будет для него более приемлемым в плане завоевания олимпийских лицензий и вообще в карьерном плане. Э, он отклонил предложение, соответственно, его место занял Слава Кислицын в категории 64. Когда дело дошло до Атаманов, к сожалению, э, там были разногласия относительно тренерского состава клуба, э, личных моментов, э, вы знаете. Не это не не, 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 к сожалению, так получилось. И вот уже совсем недавно мы общались еще раз относительно его участия в матче с Россией, но окончательно он принял решение все-таки участвовать в Кубке так разуме, Украины. что Кубок Украины для него приоритетнейший, потому что все-таки в ВСБ он лицензии не завоюет. не завоюет. Но э, участие в одном поединке в этом сезоне, в одном поединке в следующем сезоне в ВСБ дало бы ему шанс участвовать в отдельном квалификационном турнире в мае 2016 года, который будет проводиться по Олимпийской системе, но между боксерами АПБ и ВСБ. Оддільний кваліфікаційний турнір ще має цей шанс. А, ну пішний. от йому нужно адбоксірувати з росіянами вийти на ринг. і лінам надо вийти в плей-офф, і тоді має можливість, що после Кубка України присоєднитися до команді все-таки адбаксірувати хоча б один поєдинок. Ну що ж, подивимося, як воно буде. Хочеться вірити, що якомога більше все таки олімпійців ми побачимо в Ріо-де-Жанейро українських. Ну і успіхів команді. Дякую за те, Спасибо что пришли. Большое. Я действительно Денису желаю удачи и думаю, что он будет представлять нашу, нашу страну в, на Олимпиаде в Рио де Жанейро. И мы на сподіваємося. Всего доброго.